Скажите, пожалуйста, вы верите в удачу? Да, нет и почему? В удачу? Верю. А почему? В жизни везет постоянно. Вот поэтому верю. Верю. Потому что она существует. Она часто вам улыбается? Ну, в принципе, да. Нет, все в руках человека. А вы считаете себя везучим человеком? Везучим, но опять же, все зависит от меня. Да, скорее, да. У каждого человека есть право на удачу. Почему? Ну, в принципе, я думаю, что если человек делает хорошие дела, хорошие поступки, ему однозначно будет улыбаться фортуна. Вам часто она улыбается? Ну, я бы сказала, что да, я скорее отношусь к счастливчикам. Ну, скорее нет, чем да. Все от тебя в основном зависит. Бывают, конечно, некоторые совпадения, но как бы нет. Да, я верю в удачу. Но не всем она, скажем так, улыбается. Ее нужно заслужить, чтобы она к тебе повернулась лицом, а не спиной, мягко говоря. А вам она улыбается? Да, периодически, да. Не могу сказать, что плохо ко мне относится. Верю. Потому что вот сейчас турнир шахматный начался, чемпионат среди ветеранов. И в прошлом туре мне очень повезло, вот с международным мастером сыграл в ничью. Вот. И вот думаешь этот турнир выиграть. И думаю, будет удача. Это начало хорошее, значит, будет удача. Да, конечно, верю. Ну, наверное, потому что в моей жизни она присутствует. Вы считаете себя везучим человеком? Конечно. А какие тому доказательства? Моя жизнь прекрасная. Ну, когда как. Иногда верю, иногда нет. От чего это зависит? Ну, наверное, от обстоятельств, которые складываются. Если что-то складывается, как бы пазл такой, то понимаю, что получится то, что хочу. У каждого человека выпадает такой счастливый случай, как мы говорим. Вот это мое мнение. Поэтому вы верите в удачу? Да. Да, поэтому верю в удачу. Верю в удачу, но к себе не применяю никогда. Конечно, верю в удачу. Почему я верю? Ну, потому что без удачи жизнь была бы скучна, а так она добавляет яркости, настроения, гармонии. Вы считаете себя везучим человеком? Безусловно. А есть тому доказательства какие-то, примеры из жизни? Ну, сегодняшний день, меня вот берут интервью, это уже доказательство.